sound, it's about to go down. Всем здорово. Вот. Подошел я, короче говоря, сегодня к машине, так, запустил двигатель, ну, все как полагается, там, слышу, не понял, видимо, да, что за фигня. А ну нафиг, ремень что ли за это засвистел. Вот. Думаю, вот это да. Ну и... Блин, подожди. Вот. Ладно, время, короче, есть, сейчас я перед работой это... Такой думаю, блин, был же там какой-то лайфхак на ту тему это... Блядь, скажи, я тебе скажу, называется. Использовать этот дезодорант. А у меня, блин, нет, у меня жидкие, шариковые. Короче, ну никак. Ну я понимаю, короче, что делать. Думал, может, у жены есть такой, раз пошарился. Я говорю, у тебя есть. Вот, думаю, потом, ну, как ножичком сошкреблю. Вот. Нифига. Нету. На. Ну ладно. Я потом что-то я такой в ванну захожу, блин. Такой маленький кусочек мыла валяется, да. Такой смотрю, опа. Мы нормально, короче, тема, да. Сейчас, короче, замутим. Ну, хожу к машине, короче. Показываю сейчас эксперимент. Я сначала не поверил, он сработает, но он сработал. Сейчас покажу видео. Да, потом это получается отработал, дождик прошел. Ну, я так думаю, завалил, он посвистел чуть-чуть, ну не так. Короче, смотри видео, там все есть. Ну, я же говорю, сейчас могу заказать, я как раз в выходной закажу поменять все дело. Так, BMW, машина, которая не ломается, да. Ремень свистит. Короче, пользуемся другим лайфхаком. Мыло, короче, у меня нету этого, как его, дезодоранта сухого. Мы воспользуемся мылом. Нет, все равно не помогает. Не помогает. А хотя помог. Бля. Да. Вот это да. Все, ремень не шумит. Я его смазал, он теперь не шумит. Но менять будем в любом случае ролики и все. Все, не свистит ремень. Водный лайфхак. Так, ну что, запустим машинку, посмотрим, будет свистеть ремень или нет. Так, все лампочки потухли. Ну, посвистывает. Посвистывает ремешочек. Но во всяком случае потише становится. А, видать, из-за того, что дождик прошел, влага. Сейчас посмотрим, сейчас в гараж приедем, как оно будет свистеть или нет. Ну что, приехал, короче говоря, я домой, да, не знаю, сколько там проехал. Ой, километров 15, во всяком случае, не свистит. Ну, я не слышал, чтобы он свистел. Ну, понятно, что шумоизоляция в бэхе нормальная. Вот, сейчас окно открыто. Да, короче, будем менять. Надо заказать, будем менять. Так что, друзья, кому понравилось видео, не забывайте подписываться. Все ссылочки на группы и все остальное в описании, как обычно. Всем пока, всем удачи, до следующего видео.